Как меня сюда в эту жизнь забросило, я и сама не поняла. Выбиралась из тесной пещеры, задыхальной, мрачной, как ночь. Звезды плыли, живот горой на стерильном краю стола воздымался, и матери показали, и горло хрипело. Дочь, береги ты жизнь. Кто бормочет, непонятно зачем, кому. Это мне или это я себе бормочу? Все равно транжира, рассею, растрачу, кану во тьму, понесу пред собой дыханья оплавленную свечу. Эх, а жизнь-то чудо! Догадалась я кляча, да поздно так. Лошадиные ноги шагают, все мы прекрасно знаем, куда. Этой жизни мы кажем то кукиш, то язык, то кулак, то целуем ее икону, обливаем слезами, беда. Вот валяешься ты на койке жизни, и встать не в мочь, а на свежем воздухе у подъезда водку пьют алкаши из горла. Вот ты жизни хрипишь, мама, блудная дочь, а тебе доктор жизнь приказывает: дыши, не дыши. А ты доктору хрипло шепчешь: позовите в палату суда этих ангелов двух, за булдык на троих мы сообразим. А к тебе по воздуху пешком идут пьяные города, а материки под тобой облаками плывут, пьяные в дым. И планета жизнь так медленно поворачивается под тобой, под косящим зрачком твоим, щупающим бытие, пьяно слепо моляще, и соленой, дрожащей губой мать целует тебя, еще безымянную, всю в крови, во имя твое. Thank you.